Смотрите, как зимой тоже красиво смотрятся гортензии. Я специально не убирала им шапки, чтобы они вот так вот смотрелись в саду. У нас идет снег. Уже прям так много, прям зима-зима. Всего-навсего ноябрь. Радости сколько, счастья сколько, сколько снега. Оп-оп-оп-оп. Они так и зимовать будут. И хвойные. Хвойные у меня не первый год, так что они спокойно тоже перезимуют. В горшках. Это можжевельник. Как много снега, да, Кирочка? Снега как много. Когда не было снега, я их обильно полила, хвойники, и оставила. Белка у нас не вышла гулять, потому что только искупалась. Сейчас буду чистить снег. Кто снег кушает? Кира, Кирюха. Вот не мерзнет же, бегает. Не трогайте кота. Суслик. Надо глазки ему открыть. Да, суслик, откроем? Олень тоже весь в снегу. Вы что лаете? Услышали кого-то. Иди сюда, Молли. Молли, на, скорее тебе снежок слеплю. Молли. Рони, на снежок, скорей.